Гаишники, покажи меня. На какой-то машинке. Мы едем в деревню моего дедушки. Мы едем на машинке. Поехали. Ну, поехали, Паша. Поехали, Паша. Куда не выпадет? Держи за поручни. Погнали. Марсиан, Двигайте. Нас заладит Миша. Поехали. Поехали, Паша. Мне будет нести, тихо-тихо-тихо. Поезжай на дорогу. Едем. Собака. Давай выключим камеру.
Боже, я Яма! Надо не выпасть, Паша, держись! Яма, это медвежий. Держись, Паша! Даже мы доедем. А я ты нет! А что будет? Да пофиг, доедем. Дойдем. Ёлка! Маша сломалась, ладно, пешком пойдем. Едем, едем, последнее в село на дискотеку. Ветки, ветки. А также когда начинал победить. Это точно безопасно. Безопасно дёрзно. Я не танцую. Едем, я не падаю. Жопу назад вылетел. Это развлекуха детей 90-х. Езжаем и едем в тепло. Эй, прощайся. Что? Прощайся. Пока-пока.